Всем привет, это канал Море, Музыка, Туризм, и мы пришли в гости к хаскам. Вот, мы дошли до Хаски Центр, Arctic Village, Белый ветер, назови кого хочешь. И упаковали детей, а мы с детьми, у нас день рождения сына, упаковали детишек в полиэтиленовые пакеты, потому что нас ждет близкая встреча с собачками. А самое главное у нас это техника безопасности. А техника безопасности у меня направлена на безопасность собак от вас, а не наоборот. Поэтому к вольерам никто не подходит, руки туда не засовывает. Там молодые собаки, у них здоровья не хватает все облизывать. К остальным собакам можно подходить, обниматься, целоваться, фотографироваться. Но без перчаток. Без варежек, рукавиц, перчаток, ну и всего остального. Бережем помпоны, подкапюшоны и длинные шарфы. И мне не так жалко ваши пальцы. Наглоченная перчатка – это операция на собаку. Поэтому перчатки глубоко в карман. Общение с собакой начинается в тот момент, когда собака подходит к вам первой. То есть она проявляет заинтересованность в общении с вами. Братан, не отвлекай, пожалуйста, гостей. Сделай умное лицо. Вот. Если собака из будки к вам не выходит, она может быть после тренировки. У нее может не быть настроения. Она может быть интроверт. Может быть, вы ей просто не нравитесь. Не надо ее на все деньги вытаскивать. Иди сюда целоваться, за все заплачивать. Собаки сидят так, что они могут друг с другом контактировать. Но если вы гладите двух одновременно, вы посередине. Они ревнуют. И все плюшки ваши. Поэтому собаку лучше гладить около ее будки. Ей комфортно, вам спокойно. Вот. На территории есть оранжевый флажок. За ним находится спортивная часть команды. Это собаки адекватные, добрые, просто у них свой режим. Я вас туда проведу, но там вы их не гладите. Ни одну собаку. С ними работаем только мы. И по 4 раза, поверьте. Почему все, собственно, так строго? Потому что мы не приют, мы не берем собак с улицы. Мы не питомник, мы не продаем щенков. У нас центр подготовки собак, гонки на длинные дистанции. И наши собаки – это бронзовые призеры чемпионата мира этого года. 240 километров на восьмерке мы прошли за 19 часов 32 минуты 59 секунд. Вот. Пойдемте? Давайте. Кать. Но при этом я понимаю, это собаки. И самая большая человеческая ошибка в том, что вы собака очеловечиваете. Собака может быть умнее человека, добрее человека и лучше во всех отношениях. Это собака. У нее все по-другому. Если на ваших глазах собака ест какашки, значит ей вкусно. Нормально. Не надо ничего придумывать. Вы едите йогурты для улучшения пищеварения, а собаки наоборот. Это эволюция. Скажите спасибо, что вы едите йогурт. Вот. Цель нашей экскурсии. Я хочу, чтобы вы от нас уходили, твердо понимая, что вы никогда не заведете дома ездовую собаку. Ключ на столбе. Вот, продолжаем разговор. Если ваш ребенок в возрасте 7 лет и более хочет собаку, обязательно заведите ему собаку. Но вы должны понимать, что вам придется с ребенком... Сейчас мы находимся в той части Хаски центра, которая называется «За оранжевым флажком». Вон оранжевый флажок. Это спортивные собаки. И здесь нельзя ни в коем случае собак гладить. А почему они так все мечутся? Потому что их коллеги пришли с тренировки. То есть здесь чисто спортсмены, в отличие от собак шоу-зоны.
которые там за оранжевым флажком и которых можно гладить и тискать. А еще он поймет такую штуку, что через год это... Хороший мальчик. Кто у нас тут такой хороший мальчик? Он все время так изворачивается, чтобы смотреть. Он там разноглазая. А? Собака. Одноглазая? Разноглазая. А, разноглазая. Алена, ему до тебя не дотянуть. Молния, посмотри в камеру. Ух ты, да, действительно. Ага. Ну, а что ты такой хороший? Ты хороший? Будешь прыгать? Будешь прыгать на меня, да? Будешь прыгать? Ну, да, давай, давай. Ну, только не прыгай на меня. Какой зайка. Ну, а сейчас экскурсия закончилась, и члены нашей группы разбрелись по собачкам. Гладить и всячески проявлять свою любовь к этим пушистикам. Жалкое создание. Погладь. Тём, погладь. Хорошие ребята. Так, хорошо. Ух ты, а тут какой большой. Спасибо тебе. Вот забрался. Спасибо. Он меня за ногу лапами начал обнимать. Кто готовится к Новому году? Вы выпустили новогодние игрушки с нашими собаками. Красивые. Скажи им красивые. А сколько стоит? 500 рублей. 500 рублей. Ну, отлично. Нам надо такое? Да, надо. Все деньги передаем в